Удар по параду в Москве. Совбез ООН срочно собран. США снова дали понять, что готовы отвернуться как от Москвы, так и от Киева. Чем Вашингтон был возмущен и что не удалось Уиткофу во время встречи в Кремле? Украинские беспилотники теоретически могут достичь Красной площади прямо во время парада. Об этом сообщили в Киеве. Готова ли Украина к такому сценарию и почему Франция ночью инициировала заседание Совбеза ООН? Новый языковой скандал в Украине. Экс-нардеп призвал наказывать детей розгами. Европа должна быть наготове к возможным ЧП уже этим летом. На это прозрачно намекает Зеленский, который недавно заявил, что Беларусь может вновь использоваться Россией как стартовая точка для военной операции. Речь о совместных учениях «Запад-2025», которые планируются в этом году на белорусской территории. Владимир Зеленский, президент Украины. Посмотрите на Беларусь, Россия что-то замышляет, прикрываясь военными маневрами. Обычно такие учения – это преддверие атаки. Но куда она может быть направлена? Украина? Литва? Польша? Надеюсь, нет. Но мы обязаны быть готовы. Это заявление прозвучало в тот момент, когда Путин и Лукашенко встречались в Волгограде. Переговоры продолжались около 4 часов. Однако Зеленский не стал вдаваться в детали, лишь предупредил, что-то готовит. Напомню, что еще в феврале Зеленский высказывал похожие опасения. Он считает, что учения могут послужить поводом для начала наступления, причем не обязательно на Украину, вероятнее на Польшу или Литву. В Вильнюсе, в свою очередь, уже отреагировали, не видят повода для паники, ведь маневры не будут настолько масштабными. Но если потребуется, союзники по НАТО готовы продемонстрировать свою боевую готовность. Дейвидас Матульонис, советник президента Литвы. На данный момент разведка НАТО не располагает сведениями о том, что учения Запад-2025 будут крупными или угрожающими. Поэтому паниковать не стоит, но ситуация под постоянным контролем. Тем временем, переговоры по Украине зашли в тупик. Процесс практически заморожен. Уитков, который уже 4-жды приезжал в Москву на переговоры с Путиным, похоже, не добился необходимых результатов. Кремль по-прежнему требует признания контроля над 4 украинскими регионами. Это подрывает усилия Трампа по достижению перемирия и окончанию войны, об этом сообщает Bloomberg. Западные СМИ ранее сообщали, что прекращение боевых действий может быть приурочено к 9 мая. Такая дата позволила бы заявить о победе как Путину, так и Трампу. Однако состоится ли триумф в Москве? В Украине напоминают, их разработки уже позволяют использовать дальнобойные дроны, способные достичь Красной площади. Об этом сообщил секретарь Комитета по нацбезопасности, обороне и разведке Украины. Роман Костенко. У нас есть такие возможности. Если поступит приказ и будет план, думаю, Россия задействует всю доступную ПВО, чтобы защитить Красную площадь. Вероятно, им придется снять системы ПВО с линии фронта. Именно по этой причине, по мнению Костенко, Москва заинтересована в перемирии, чтобы можно было перебросить ПВО с фронта. Потому что ясно, ресурсов на все не хватит. Сейчас у Украины есть серьезный потенциал в производстве средств дальнего поражения. И технически организовать подобную операцию – не самая сложная задача. Однако наносить удар по параду в Москве никто не собирается, это подчеркивают в Киеве. Ведь на площади могут присутствовать лидеры стран, не считающихся противниками Украины. Несмотря на обсуждение возможностей своего оружия, Киев подчеркивает, что предложение о прекращении огня остается в силе. Именно по этой теме ночью прошло заседание Совбеза ООН. Инициатором выступила Франция. Обсуждали возможность давления на Москву, чтобы Путин остановил войну. Андрей Сибига, министр иностранных дел Украины. Украина делает все возможное ради мира. Мы поддержали предложение США о полном прекращении огня 49 дней назад. Россия – нет. Это наглядно показывает, кто действительно стремится к миру, а кто хочет продолжения конфликта. Друзья, спасибо вам за комментарии и за поддержку лайком. Новости за неделю собраны в плейлист. Переходите и смотрите. До встречи!